Добрый, наши дроны Виктория. День добрый, с вами Ирина и Виктория. чуть пришли в Центр культур в Люблине, чтобы показать трохих случайных штуки Мы пришли в Люблине посмотреть выставку, которая посвящена войне в Украине. Это картины и фотовыставки молодежи, молодых людей, студентов разных стран я еще не видел, мы только прочитали, что ты и сразу в цены сами пооглядываешь и вам показываешь. Идем посмотрим, какой люди видят нынешнюю Украину. Так-то все-таки много. Дуже тут разных образов. Мне нравится антибог. Так. Так, тут. Вот смотрите, да. человек мешает. Ты видишь, это? Так, сейчас покажу. Так. Образов тут очень много. О, то уж интересно, кто так видит Украину. видишь? Есть работы очень странные, а есть настоящие интересные. Вот военная каска, а в ней уже цветет жизнь. Вот так, образ Bardzo ciekawe zawsze, kiedy e, każda osoba może pokazać, jak ona sama widzę, jakieś niektóre rzeczy. Tak? To mm -hmm. Nawet e, są takie psychologiczne testy, kiedy przychodzisz i prosisz, prosisz siebie po jakimś tematu coś namalować, i wszyscy ludzie malują coś różnego. I tak i tutaj. To jest taka. В нашем языке творчество. Но no, с некоторыми работами я не согласна. Существуют очень красивые здесь, образы. сон такие, что не все их понимают, некоторые. Существуют какие-то обридки, которые нам не подоба. Но идея а очень хорошая. Вот это тоже очень интересный образ. Так, что тут? Ага, тут видают герб Украины запись Так, был в нем так. Зеленеет жизнь. Так, а тут такие кощи. А ну то очень интересная идея. Я таки вижу первый раз, так. что герб это голубь мира. Так. Перед тем, как у нас должна была начаться война, нам всем говорили собирать тревожные чемоданчики. Мы практически, мы его собирали так, не веря, что все-таки эта война будет. И я только что увидела картину, которой я сейчас буду плакать. Когда Конечно. мы общаемся со всеми друзьями между собой, все да. говорят, мы никогда не думали, что наша жизнь поместится в один чемоданчик. Я не видела. Посмотрите, а... дом, чемоданчик. Вот это глубокий образ. Вот так сейчас на правде выглядит дом. Очень, очень большой украинцев. Попросту такая малютка валиска. Это картина первое место. Я уже нашла второе место. Это, наверное, кто-то нарисовал понимающий в войне, потому что одной картинкой описывается целая жизнь. А вот вторая картинка. Так, Даша, бадзапенкный образ. Потому что каждое утро, когда ты пьешь чай, и вечером, когда ты пьешь чай, ты всегда думаешь о своем доме. Иренка, не треба плакать, тримай еще. Ну, что ты? Идем и поглянем дом и далее. Идем. А забайте, тут есть картинки. То не знаем, что он не значил, но выглядят трохи, может, эротичнее, не? Что там? Mm -hmm. mm -hmm. Тут есть еще один, один образ. А эта картина описывает то, что когда загорается огонь в одной стране, то вокруг плавятся и другие страны. вот так, как на той картине выглядит голова каждого украинца каждый день. От мысли, что делать дальше. Вот он, Ирэнка Муя. за этот образ. Вот он, вот, вот, правда, так выглядит. Голова на, на шестки дни в тыгодню. нашла, и Ренка еще цикала. You can do it, Ukraine! Так написано на этом образе. И то так выглядит Tak naprawdę wygląda bardzo dużo Ukrainy, takimi silnymi, mocnymi kobietami, zwłaszcza teraz, w taki bardzo trudny czas. A tak, kto nie widział, jeszcze wygląda Centrum Kult... Spotkania Kultur w Lublinie. Очень интересная такая область. Очень часто здесь культурные праздники. Начали мы с Ренки поехать на Винде, а онлайн не работает. Очень быстро мы увидим все образы. А как вам так, что молодые люди сидят очень часто на земле, на асфальте? Bardzo nam podoba i jeszcze tutaj drzwi. Zobaczcie, napisane. A, tutaj pchać? Trzeba pchać, nie? Oni sami muszą. A, sami, sami, sami. chodź ręka. O. No i wszystko. I już na ulicy. czuję już szymy Tak. Bardzo nam podobał taka palma w Lublinie. Pełna jeszcze trochę i już będzie zamknięta. A tutaj gdzieś taka sztrafa odpoczynku od dzieci tam na batutach. Tak. Bardzo dużo różnych kryków dziś w Lublinie. Wszystkie krzyczą. Что в картинке, пока рисуй, не рисуй, ситуация не меняется. Встретили мы только что девочку с наших курсов. Она была с параллельной группы. Тоже У очень У нас не про Петровка так. И боятся ехать, так. как мы. Все уже ничего не тайбойным. Все Девочка тоже тут с мамой. И мама очень хочет домой и боятся. так говорят, и хочется, и колется. Да. О, трудно, трудно. И все мы не знаем, что делать дальше, что нас всех ждет. Кто еще очень хорошо mm -hmm. и, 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 и едет до иного края, и там будет свое життя. Mm -hmm. Все у кого-то очень хорошо пошло, у кого-то не очень хорошо. Кто как устраивается. Некоторые наши знакомые уже возвращаются домой. Некоторые даже не собираются возвращаться. Тут и а в нашем фильме, Который, раз полно. вы слыхать птаку. У нас тут называются вороны. Хочется полнотаж ворон. Альбо круг. Круг в Польше, да? Как мы заметили, и вы сейчас слышите много ворон. Они здесь очень-очень пунктуальны. -очень мы еще заметили в прошлой осенью, что ровно в определенное время каждый день эти вороны летят спать. Они летят с парка на деревья, почему-то? Да, в округ Саски летят. А утром? Да в утро, в Каждое утро в то же время летят обратно. И то можно сверять часы. Чем раньше темнее, тем раньше вороны возвращаются домой да. на закате. Ну да, Такие... Мы даже думали об этом снять фильмик, потому что их тысячи, просто тысячи. И каждый день, все день. И же влюбление дужа ворон видать под росларом. Я что, в них шлядуй так. У нас больше чаек в Одессе, ворон очень мало. Да, тоже дужа. Ну, не так. Идем из центра места Зеренко до дома пеша, то есть при звичайоне мы по любви находить пеша, бо тут все очень близко. И показали мы здесь вам трохи образов с пульчешной штуки. Да, показали вам картины для размышления. Здравия, наши дорогие, До свидания! Друзьячки! Пускай всех будет мир! com